Это вам не хухры-мухры, да. Спичкой и всю ночь отдыхаешь. Появился костерок. Короче, мы собрались тут специально, чтобы соорудить убежище для лесное укрытие. Тут мы поставим нары, сделаем навес. На месте этого костра мы соорудим надью. И чтобы протестировать, переночуем здесь без палаток, без спальников и без остальной фигни. Я думаю, в большом может. Примерка. Примерка заготовка. Это вот тот же, он же отражатель, да? Ну чё, надис? Это классно. А зачем? Какой установка? Ну, она будет держать эту Тоже палку. будешь класть? Она держать будет палку, которая вот тут висеть будет. Не, ну что она будет скатываться? Это же все потом зафиксируется. Козыречком было, вообще офигенно было. И ветка просто. Сам ствол вот так, а ветка вот так. Пару веточек. Вот это будет тогда конструктивная мысль. Конструкция инженерная. О, обеды идут, обеды. Получились короче, чем пеньки предполагалось. Нормально. Потому что вертикально пилили, она не упала зараз. Застряла в ветках, пришлось ее вот так вот пилить. Они высохнут, но не сегодня. Знаешь, Они не сегодня высохнут. она и так долго занимается, даже силенно. Ну что, 4-й час, работа спорится. Только присели, начальник. Ну, в общем, тут, в принципе, ничего не изменилось. Только на Как перекур. вон я работаю. Смотрите, я машу топором. Ну как камеру включили, сразу пошел. Одну нижнюю. Стенка же? Ну хотя бы нижнюю, да. Да, одну нижнюю, да, надо? Ну давай стенку попробуем, ладно? Стенку попробуем, а потом это. Да я сейчас ее изуродую еще. Леша увидел просто, что снимает. Влез в кадр с топором. Ты не можешь постоянно снимать? Так быстро, да? Ты там и все быстро сделал. Так быстро он еще никогда не... По-моему, такой же полчаса работает. Прям вплотную, да? Да? А, чуть под наклоном тогда делай. Вот так, да? Да. Ну да, что в одну сторону. Все, у нас одно на одно, иначе он не катится. А что нам? Или сильно надо? Ну, от дубины? Да. Где? Дубинкой, да, надо. Дубинкой. Ты прав. Опять не получилось. Неудачный кадр. Ничего не получилось. Вот. Вот сразу потом. Все. Там О. хорошенько захватили. Мы изнутри все сделаем, у нас такой рефрактор будет. Еще лучше, чем у тебя. Угу. Вот сегодня днем мы построили
себе убежище лесное. Будем спать без спальников. Вот так она выглядит. Сверху тент, снутри фольгированное одеяло, костер из бревен под всем известным названием Надья. Но это еще не вечерний вариант, не ночной. Вот. Перед сном еще сделаем. А сейчас на этих углях хороших сделаем себе покушать. Вот укрытие наше великое. Сейчас мы будем ужинать чуть-чуть. Потом еще чуть-чуть. Это костер наш. Это наша Надя будущее. Вот, подсвечу вам всем. Вот она маленько вот сюда уходит. И вот сюда. С запасом можно двигать. Можно, да, Верхняя. регулировать. По мере сгорания. Мы пока спать не собираемся, из-за этого не разжигаем. Перед сном еще запалим ее, чай попьем и баиньки. Автоматический костер, обогрев на всю ночь. А снег, конечно, было бы интереснее. Вокруг снег, да? А тут такая штука. А то что не горит. Ну, в тот раз, когда многие спали, тоже снега не было. Тоже что-то... Сейчас просто середина декабря, а снега все нет. Вот это снимаем. Добрый вечер, дорогие телезрители. Давай. На растопку. Так, мы положили, чтобы не свалилось. Мы положили большое бревно на костер. Пока держи. Да, не, она не упадет. Специально, чтобы оно запалилось. Заранее мы бревно затесали. Вот так вот. Таким же способом затесали. Стружечки вот эти ровненько. Вот так посмотрите, если ровненько. Зазубрины сделали. Сейчас оно у нас займется. Оно будет у нас снизу. Та сторона чуть не горит. Это? Ага. Вот. Сейчас она за полчаса вся и сгорит. Опять пойдем пилить и рубить новую Надию. Нет, штука уже. Это, конечно, есть запасная. На всякий пожарный. Надя у нас будет из 2 бревен и одно запасное. Ну вот процесс-то и пошел у нас, собственно говоря. Вот так мы. Так, Так, ровно. ровно. Теперь сюда все, что мы приготовили. А приготовили мы разных веточек, палочек. Ну что-то оно не горит, мне кажется. Ну, и подождемся. Я помню, все вот такой способ используют. Ну, Примерно. такой, да. Или канавку прямо делают. Можно угли из костра положить вот Да. сюда. Да. Нам надо, чтобы бревно устойчиво загорелось. На нем был костер по всей длине. Или горящие вот эти все ветки. Они там не касаются. Сейчас давай я ветки отсюда соберу. То, что мы туда положили, значит, короче, смысла не было, да? Ну, оно немножко прогрелось. Ну, она, да, нагрелась, но как бы Все-таки быстрее будет. огня не получилось. Теперь у нас
Вот такой процесс. Процесс посложнее обычного костра. Когда она запалится, Да, это не просто так. Пришел, 2 пенька спилил и спать лег. Тут надо сперва поработать. отложить сюда. Ну вот. У нас вроде разгорелось тут почти по всему периметру, да. Теперь будем вот такой костер жечь. Пусть она пока подсыхает хотя бы. Вот она уже горит без головешек. Ну да. Но неустойчиво. Она может потухнуть. Пусть она нагреется получше. Там неохота второй раз снимать бревно. Какой увлекательный процесс, однако. Попытка. Это вам не хухры-мухры, да. Спичкой и всю ночь отдыхаешь. Так не получится. Нет, что ли? Я так думал, да. Пока ее доведешь, Дома, да. потом доследить, чтобы она вышла на рабочую свою, Состояние. да, тление постоянного. Хлопотное дело. Да. Но зато когда настроишься, все настроишь, можно с чистой совестью ложиться спать. Но уже красная есть, в принципе, на том самом концы пока не горят. Ты ее пододвинь сюда Сейчас разберем. или разверни. У меня тут загорелось все, прям до конца, до самого. О, Само бревно уже горит. горит. Так, вот так где-то. Подпопник в руки и попёр. Надо работать. Что-то все загорелось. Вот такая вот она, Надя. Ну, у меня что-то вроде загорелось, да. Везет тебе. Короче, мы запалили нижнее бревно сверху. Убрали запал большой, положили палочек, разожгли на нижнем бревне костер, такой небольшой. Потом положили верхнее бревно с тесом вниз. Продолжаем его И продолжаем, да, танцы с бубнами. пытаться разжечь. Уже похоже. Прогорит и сядет потихоньку на это бревно. Ну, что-то, по-моему, начинает получаться. Но есть шанс не замерзнуть сегодня ночью. Может быть, ее приподнять, так ударить чуть-чуть, Зачем? чтобы огонь потух. Да не, он сейчас... Вот это нормально уже. Большого, чтобы не было. Ну да, чтобы не горело, да, открытый Да, огонь. да, да, сильно. Там красное должно быть, красный уголь. О. И потихоньку они друг друга сжирать должны. Ну вот. Все? Рабочий режим. Костер Надя. В общем, мы добились своего. И к утру мы все-таки развели огонь. Шутка. Мы еще 7 часов утра. даже спать не ложились. Ну, то есть вот специально приготовили. Перед сном вот запалили такой костер. Принцип данного костра, что он не горит, а тлеет, и от углей идет большой жар, а не тухнет из-за того, что одно бревно лежит на другом, и друг друга они подогревают. А данная конструкция позволяет нам уснуть и до утра
забыть о том, что надо подкидывать в костер. У нас еще одно бревно есть запасное, которое мы потом положим. Вот сегодня тут мы и ночевали. Надя наша, костер. Вот снимаю я как костер, как человек типа спит, но на самом деле это ничего не постановочное. Я только что проснулся. Ну, мы оба проснулись, подкинули дровишек. И пару раз я вот стал поснимать, а мой коллега Слава решил полежать. Поскольку ночка у нас выдалась не сильно спокойная, то мы спим до 11 часов, уже скоро 11 часов. Вот так вот. Костер у Нади у нас был такой. Костер. Не костер, а убежище. Вот утро в лесу. Такое у нас убежище получилось. Укрытие, убежище. Лесное. Снизу и наверх.